с вами XCOM. Сегодня я вам покажу, как создать свой сервер в Chicken Run. Для этого нужно сделать пару движений. Нажать сюда, создать игру. Выбрать любое название, например, бабушка. И можно выбрать локацию. Например, вот такую. Название у меня не написалось. Вот такое, пароль можно поставить какой-нибудь и создать игру. И можно еще много режимов включить. То есть можно играть как и воевать, так и нет. И еще можно много чего сделать. К примеру, можно выбрать любую локацию, потому что локаций много. Локаций больше 12. Даже может 20 больше. Ребята, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. А с вами был XCOM. Всем пока.